подальше от родной и любимой богоспасаемой Россиюшки. Получается очень интересная ситуация. Раньше все проблемы в России власть заливала деньгами. Но сейчас этот ресурс исчерпан, а проблем становится все больше. Эта неделя показала вот что. Там, в России, начинается серьезный кризис. Выборы уже недостаточно подтасовывать, их приходится отменять. Запад ловит российскую власть на лжи почти каждый день уже и готовит очень серьезные санкции. Но даже при санкциях бояре массово отправляют на Запад своих детей и внуков. И внук Золотова, и дети Нарышкина тому подтверждение. Власть держится лишь на вот этой самой стене с бойницами для расстрела демонстрантов, на дубинках и на Росгвардии. Но надолго этого не хватит. Даже люди Золотова Навальному по опросам верят больше, чем ему самому. Царство Владимира Путина вступило в период деградации и распада. Последняя неделя показала, что гниет оно все быстрее. И никакой ботокс ему уже не поможет. Стой! Ты знал, что согласно поправкам Женевской конвенции протоколу 1 нельзя стрелять по пилотам, которые катапультировались из сбитого самолета, а? Дело в том, что во всех войнах, где участвовали самолеты и парашютисты, люди стреляли по ним во время спуска, но всегда это вызывало лишь споры, ведь по сути человек уже побежден, и все, что ему остается, сдаться в плен. Вроде как говорят, на войне все средства хороши, но начиная с 1977 года это считается военным преступлением, и люди, ответственные за это, несут ответственность. Ой, что это ты кушать? Гречневый каша? Ахаха! Что это за гадость? Смотри, дурацкий русский, вот настоящая еда. American cheeseburger. Америка, Америка. У меня клевый обед, а у тебя каша. USA, USA. Ном. USA, USA, USA. Дурацкий русский что-то затеял. Америка защитит. О, Америка! Демократия в опасности. Пила пилит детей. Орудие пытки, топор мясника. Не бойтесь, детишки, я защитить вас от этот дурацкий русский. Секретные русские оружия. Вообще-то это скворечник. Скорбрежнев. Скажите Пентагону, секретное оружие дурацких русских, бровежник. Ахахаха, дурацкий русский обувь, валенки. Как ты это носить? Что это за шапка? Смотри, дурацкий русский, и завидуй. Стильный американский прикид. Вот полюбуйся, какой ты урод. Я иди на свидание, а ты сидеть дома. USA, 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 USA. Дурацкий русский читает комикс? Достоевский. Достоевский? А кто автор? А где картинки? Буквы-ливки есть, а комикс нет? Дурацкий русский хотят меня нахитрить. Где ты их прятать? Пусто. Где картинки? Где картинки? Я понять. Великий русский литератур есть великий надувательство. Пустышка. Ты понимаешь, Ангел, вот так на кнопочку нажму, и пиздец тебе и твоей Германии. А вдруг ракета вот так раз и перелетит, не попадет? Похуй куда попадет, пиздец.